Из Дагестана. Сегодня расскажу, как приготовить самые лучшие средства от кашля, простуды и для укрепления иммунитета. Девочки, моя внучка грипповала. После гриппа остался затяжной кашель. Он долго не проходил. Дочь жаловалась, нервничала. Я ей посоветовала вот этот способ. Кашель прошел за полдня. Этот напиток очищает легкие, выводит мокроту, избавляет от кашля. Обязательно сохраните пост, чтобы не потерять. Девочки, одну луковицу нарезаем мелко. Заливаем стаканом молока и кипятим. После как молоко вскипело, даем настояться 2 часа. Потом процеживаем и даем ребенку по 1 столовой ложке через каждый час.